Мы находимся сейчас в Границынском детском саду, который не работал весь этот год боевых действий. Сейчас он будет возобновлять свою работу, и, как мы видим, детки уже потихонечку приходят в свой любимый детский садик. Марина Анатольевна, можете рассказать немножечко о том, что здесь происходит, и почему вы решили именно сейчас открыть детский сад? Ну, после окончания боевых действий, последний обстрел в, села был, ну, в селе был 28 августа. Конечно, мы с большим нетерпением ждали, когда наступит перемирие и дети, и родители за этот год очень соскучились за детским садом. Конечно, у нас были разрушения, у нас прямое попадание в пищеблок, у нас прямое попадание на площадку, у нас несколько зданий. Но за этот период, где-то середины сентября и октябрь, родители, сотрудники, мы, в общем, собрались силами, потому что весь этот год мы все говорили только об одном. Наступит перемирие, мы любыми силами, мы все это сами сделаем, мы все это, вы знаете, мы сделали. Мы перекрыли частично крышу, мы перекрыли, у нас упали потолки оштукатуренные, мы пошли, с помощью родителей, сотрудники, мы ну, сделали ремонт, эти застеклили 35 окон, у нас окна с двойниками были выбиты в двух, в трех зданиях полностью и рамы, все это мы уже То вот эти Окна, которые мы здесь видим, они это уже нет, это нет, а это, это окна, другое здание. Это другое здание, оно ага. у нас относительно, вот у нас два здания, вот, но у нас еще одно здание вот через дорогу. Еще один корпус, у нас угу. несколько коттеджей, так скажем. В общем, еще одно здание, мы его пока не запускаем. Мы запускаем два здания основных. В общем, там для четыре группы детей, которые здесь в селе. Мы их будем принимать. Сегодня у нас было родительское собрание. И здесь было очень много детворы. Они с таким удовольствием все прибежали. И родители. Мы со слезами на глазах друг друга встречали, потому что мы соскучились по мирной жизни и все сказали, да, мы пересмотрели свои взгляды на жизнь, мы понимаем, что мы не ценили свое тихое счастье, какая это была радость, какие здесь были праздники, как хорошо дети проводили время, как мы их готовили к школе. С понедельника мы встречаем детей. Сколько деток придет в садик? У нас да, на 4 группы человек 60 будет. Вот сегодня было 40 человек, было на собрании, больше 40 даже было, были на собрании. Мы уже ну, обговорили наши планы, чем они дальше нам помогут родители. мы обратились к ним. У нас же проблема, еще же все стоит. Главное, наши работодатели, терминовский карьер, все родители, в основном работала молодежь там. Конечно, это будет проблема. Но... Все равно сказали с радостью, мы только детский сад. Очень соскучились. Мы пройдем и в здание давайте пройдем. Пит коллектив у вас набран полностью, сформирован? Нет, у нас есть вакансии, но просто наши сотрудники, у кого маленькие дети, они тоже уехали в свое время. Они еще некоторые не вернулись. Потом, кто имел право на отпуск, они в отпуске, у меня три человека. Но, вообще но с понедельника они возвращаются и будут ну, уже работать? Мы, мы укомплектованы, мы этот вопрос решили. Ясно. Здесь... Мы слышим здесь продолжая что-то бахкать. Да, ну ежедневно. Это вот на той стороне? Ну бывают растяжки, mm -hmm. бывает так мы думаем. Отсюда не стреляют, по крайней мере это не выстрелы. Это то ли растяжки и, может быть, учения на той стороне какие-то. Ну в данном случае прозвучал взрыв там, Мы сейчас ехали, видели что это Минеры работают, очищают вот, поля. Может быть разминирование, да. Мы надеемся, что это так и будем, что ничего не изменится. будет только так. Будет то есть мир, вы уже твердо на настроены мир. на мир? Да, нам только мир. да. Пусть разминируют наши поля, наша бедная израненная земля. Люди уже вернулись, очень многие люди в селе вернулись. И каждый возле своего двора, и окна, и крыши. И в общем, все только настроены на то, что будет мир. Пусть да будет, будет так. Мир, да, да везде, будет не так. только у нас, везде пусть будет мир. Мы только за это, только Спасибо. за мир. Потому что я говорю, мы пересмотрели свое мировоззрение полностью.